Уважаемые жители Пятихатщины, идет 70-я годовщина освобождения вашего города и района. В этой большой войне я, как участник Великой Отечественной войны, воевал на фронтах Воронежского вот, Степного фронта. После Курской битвы участвовал в освобождении Харькова. И после освобождения Харькова участвовал в освобождении Пятихатчины, в том числе и города Пятихатский. Но дело в том, что я, как механик-водитель на тяжелых танках, вот эти Для тяжових танків спеціально готовилися ми в Челябинське, готовили і получали ми эти танки вже в Челябинське. Всего 21 танк был у полку і вони використовувалися тільки для очень важных бойовні, наприклад, от Харькова, наприклад. освобождения Полтавы, освобождения Днепропетровска и в том числе Днепропетровщины. Но на фронте я как сам украинец, то меня всегда тянуло в боях, чтобы поучаствовать в освобождении Украины. Особенно таких крупных населенных пунктов где немцы хорошо укреплялись вот, поэтому боевые танки использовались в труднодоступных условиях вот. но при бою всегда бывают и потери я как механик-водитель вот, безусловно Старался использовать для того, чтобы танк был в боевой готовности исключительно и не подвести не, не только экипаж, а чтобы танк и шел и был в исправном состоянии и всегда использовал местность, особенно местах, где переплавить что. Для освобождения Пятихатского района вот, необходимо было Днепро форсировать. Но форсировало всегда выбиралось место посредине речки, где имеются острова. И вот так и на, на, на направлении района мы использовали те местности, где вот в где был остров. По той стороне Днепра там населенные пункты были небольшие. Новый Орлик, там и Старый Орлик. Вот в этом месте как раз используется, э, и особенно возле Мишурин Рога, и, использовали э, э, эту местность. Переправились в том, но ну, уже до Пятихачки дошли вот, тяжелые танки, которые оставались с полка, осталось один или два танка. Вот, те танки передавались У, у бригади у, у полки Т-34, которые сред називалися средні танки. Вот. поэтому тяжелі танки придавалися для поддержки средних э, танків. Наступний так используються и при освобождении Пятихатов. Доложение, что тут станція Пятихатка, хатка имеється узел де паровозы там находятся. В основном станция имела большое значение. И как, как, раз наступал через локомотивное депо. Через локомотивное депо проехали и дальше наступали в направлении Зеленого Яра. Вот, Зеленого Яра и дальше. Тяжелые бойки, бои особенно были, поэтому танк как раз был подбитый, поэтому использовать в дальнейшем танк не, не, было возможности. Вот, поэтому вот этот танк, вот, а, а а, а, а эти танки, которые уже не могли уже использовать, их сборные пункты аварийные специально были военные назначения, которые подбирали эти танки и использовали в дальнейшем в другом направлении. Вот. А поэтому, когда бои тут за зеленым яром закончились, вот, кто дальше наступал, так, а кто дальше, ну, мне пришлось возвратиться в город Пятихатки. Тут уже были зенитчики, пришли артиллеристы и так далее. И уже в дальнейшем танки использовались за Пятихадском, в других населенных пунктах района. С этого города Пятихадска, как офицера, направили в Москву в сборный пункт, а сборного пункта направили у Челябинск. В Челябинск там специально формировались полки. Получил таким образом, что при сформировании полка вот, уже тогда был тут 249-й был это, при освобождении Пятихаток так называние. А уже там сформировался 13-й полк а в 13-й полк были отправлены на Украину, и на Украине в дальнейшем я участвовал, Белая Церковь, разгрузилась Белая Церковь, и дальше и еще в наступление, и шли туда на группировка, вот, в Умане мы вскочили Первые, и поэтому полк уже 13-й назывался Уманский, так как первые там освободай А дальше наступление, что э, аж в Молдавии. В Молдавии там э, этот танк ресурсы вышли и танки танк, так и ост, ост, в Молдавии танк остался. Не знаю, кто там использовал в дальнейшем, а я возвратился. В Москву і в дальнішому в, часу, в боях боях Прибалтики, а далі в Польщі і, і в Германії. При освобожденні Берліна мене як механіка водителя вже тяжелих танків відправили в Москву, а з Москви в Челябинська Челябинська отримали танки і под Москвою там Тула є, а в дальнішому Служил я в, в, и в Армении, а в Армении служил я и в Германии. Поэтому уже в 1963 году я уже закончил службу в вооруженных силах Советского Союза. А потом уже здесь в Пятихатках, при освобождении Пятихаток здесь мы стояли на квартире, вот, и поэтому познакомился я с жителями Пятерадского района. И встретил тут девочка, который потом уже приезжая на раз, встречался, и поэтому поженился в Пятикатках, так в Пятикатках и остался жить и сейчас живу в Пятихатках. Дорогие Пятихатчане, поздравляю вас с 70-летием освобождения города Пятихатской и Пятихатского района, а также и освобождение Украины от немецко-фашистских захватчиков. Будьте здоровы, живите, крепите свое здоровье, а также старайтесь таким образом, что мы район шел впереди и как по труду, а также, чтобы жители прославлялись не только город, а и район.